Не было примера того, чтобы mm -hmm. нормы потребления по общедомовому счетчику снизили. По крайней мере, меньше 7 кубов. Да, стали. Скажите, а какой лучше счетчик иметь дома? Общедомовой или каждому квартиру один? А, не лучше иметь. Ну, В данном случае, заключив элементарно население, уже имея отношение по приобретению газа, уже оплатила свои индивидуальные приборы учета. Даже если считать сумму на этот момент. Не касаясь числа 01.01.18 -го года. Это легко просчитать. Понял, спасибо. А скажите, это уже принципиально для Днепрогаза, как вы думаете, установка на Станково именно общедомового? Речь идет о том, что под попытками уйти от установки индивидуальных приборов учета заложено, э, вероятнее всего, вопрос о об о, о, да, в экономии тех средств, которые были собраны с населения. Вот они ставят вообще такой счетчик. Как вы считаете, это они экономят свои деньги, это э, организация в данном случае или людские? Это организация э, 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 экономит своим э, акционерам деньги, которые были собраны с населения с 2011 года. Mm -hmm. Спасибо. Скажите, А вы видели, где будут хотели устанавливать этот счетчик непосредственно? Там надо было дополнительные трубы, дополнительные какие-то какие затраты uh -huh. на uh -huh. Я знаю, что для того, чтобы переоборудовать эту транспортную систему, необходимо ну, систему, саму в данном случае одного uh, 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 uh -huh. списка графика установки НКРЕ, там, где должно быть общедомовые приборы учета, недостаточно. Документы. Кроме этого, я не видел ни документов, если они есть в деле, уточните, ни документов права собственности на трубу до точки размежевания, ни документов, свидетельствующих на аренду либо право властности земли под этой трубы. Кроме этого, я не видел актов размежевания что требует непосредственно кодекс газораспадильщик систем. но опять же повторяюсь, я не видел взводы собственника на установку общей Есть тебе заболевания? Скажите, после всего этого, что было сделано, люди как бы жизнь их не улучшилась? Или стало в чем-то? В данном случае с, с 13 является на настоящий момент А чи вам соціальна напрямованість? Ви згадали події 16 числа, марта. Mm -hmm. Частось, я mm -hmm. 16 марта. там 16 марта на Кисанку 1, 2, 3, які ви приймали участь. Я хочу запитати, що э, лічильник, які там поставили. Э, ночью, они такие таки сами, как и на 13? Я, я вас заявляю о том, что э, ситуация с десантом неизвестна только исходя из документов, а именно расчетов, предоставленных самими жильцами. Э, я склонен полагать, что я не, то есть, я не берусь утверждать, что это одинаковые приборы учета. Почему? Потому что, возможно, сечение трубы разное, возможно, технические параметры разные. Я только утверждаю следующее, что после установки общедомового прибора учета по десантной 1 люди с одного куба до установки начали платить 26 на человека. Они заявили вот на камеру, что они платили 150 гривен на 2 человека, а стали платить 500. Это, это так? Да. Обгадайте. Я платежки видел. 7,1 куб стоит 48 гривен. Да, да. После установки общедомового прибора учета Люди, один человек платит, платит в 181 гривен. То есть Ми прописано. В три раза больше. Правильно? В 3 раза больше. Три І Ми звернули увагу, что на таких лічильниках немає окошка для съему інформації власника. То Тот, кто достал 13, такой самый, помывал в ящик. А, если я немножко зайду вперед и скажу, я понял ваш вопрос. В данном случае, я не сказал, что при установке общедомого прибора учета, не поддаст, обязан заключить договорные отношения на сохранность этого прибора учета и с кем будет снимать эти показания. Так вот, исходя из, э, да, исходя из судебного решения. Харьковского хозяйственного суда. Запорожского хозяйственного суда суд отказал в газораспределительной организации в забовязании населения в заключении такого договора. То есть нонсенс, когда вы сначала ставите счетчик, а потом договариваете. Это ярко есть решение суда по этому поводу. По-моему, оно уже судило с коммунистикой. Вы можете подтвердить, что так же в этих трех больших домах, это девятиэтажные дома, про которые вы задали ДДСАНТНО, тоже таки против установки нагально-бутинковых счетчиков? И Я же... не знаю, у нас в городе человека, который бы согласился на установку общедомого прибора учета, когда ему рассказывают те минусы, которые возникли в еще эти межпенси сгадывали то, что все вещи, были поставлены варварским способом, у ночи, у час ночи. Это может, это подтверждает Я знаю, что на металлургов 30 в свое время подрядная организация либо работники Калининградгаза пытались это сделать, но в результате чего оказались в СБУ. По одной большой причине: ни одни работы не проводятся ночью. Они не могут просто проводить на уровне. Только, только аварии. Добрый спасибо. Скажите, пожалуйста, что у нас в о сточниках финансирования, в том числе и средства на местном бюджете, и своим действием каким-то образом способствовать жителям этого дома части обеспечения их средствами со стороны госсовета на установку индивидуальных счетчиков. Я думаю, что правильно стоит прочитать статью, которую вы цитируете. Там указано, что э, установка счетчиков может быть э, из любых э, средств, пред, э, которые предусмотрены законом. Да, закон. Э, в данном случае. Если Днепргаз имеет монопольное становище на территории приворож газа, он обязан выполнять требования закона, в том числе и постановы ТРГ, где четко указывается, что заложено в тарифе, куда вы можете это использовать и почему.

забеспечить установку лечебных указов, где в этой статье речь идет о том, что обеспечить установку индивидуальных счетчиков. Шановна я повторяю, что в данном случае мне очень интересно, как вы прочитали эти Вы позволите? Ваш документ. Может, думаю, так, не так, Три там, что Там, где надо читать, обычно три крапки. Суб'єкт господарювання, що здійснює розподіл природного газу на відповідній території, зобов'язаний забезпечити встановлення річників газу. Двойточі, для населення, що проживає у квартирах та приватних будинках, в яких газ використовується, два Комплексно, у тому числі для опалення до 1 січня 2012 року. Для подогрева э, воды и приготовления еды до 1 сентября 2016 года. Только для приготовления еды до 1 сентября 2018 года. Шановные представители, я думаю, что не читая полностью закон, вы просто вводите в оману суд. В даному я, я, В данном случае... я настаиваю, что если еще в этом суде не изучена ситуация по постановам инферия по поводу тарификации с 2011 года. Суду стоит это изучить по одной большой причине, что при моих скромных подсчетах, повторяю скромных, оказалось, что каждый прописанный в квартире давным-давно уже заплатил 50 долларов на установку индивидуального прибора учета. А у нас прописанных 1, 2, 3, 5 человек. Почему? Я вам поясню, Ваша честь, по одной большой причине, что э, только в этой валюте видно э, ну, реальна вартість на настийний момент. От возвощаючись до змінного статті шостої, очевидно, що ми обязані до цієї дати здійснювати виключно єдину. Ви пишете, прочитали, куди засади. Ви не чуєте, ви не уважно слухаєте процеду. Скажіть, будь ласка, вам відомо про те, що на 2016 рік для падіб проторг газ передбачено тарифом порштом на встановлення будинкових виділення кількості 739? Да також на те адреса, там, где не город Башна, будут близко 17 тысяч индивидуальных учебников. Вам эта информация? Уважаемая, я думаю, что то, что вы говорите, немножко, опять же, может ввести в обман суд по одной большой причине, не называя документ, чем вы руководствуетесь. Як я можу знати то, що ви говорите? Нам не відома оця інформація. Не відома постанова? Якщо так, то постанова... ми можемо поділити ці документи на Так, З... З... ну дайте зараз. Нам відома тільки постанова НКРЄ. А то, Відом що ви можете... я Ми маємо можливість спитати, чи знаю про таку інформацію. А чи відома нам така інформація, що 52 особи абонентів будинку постанкова 13 звернулися до Широківської дільниці з заявою про встановлення по заборону на Ну. В даному випадку, як я можу знати про ситуацію в відносинах між абонентами і монополістами? Ну, тому я вам хочу повідомити про те, що ви на сьогоднішній день говорити про... А ви запропонували Про те, що. Про це будинок повністю зважений і є проти встановити військового дичених погазу, то я можу вам повідомити інформацію про те, що є особи, які просять встановити добу. Вони просять включити газ. Але становиться заяву суду. Замість окремого представники третіх осіб. Список, доступного я Я хотел бы закончить ответ на этот вопрос и сказать только одно: желание этих людей установить общедомовой прибор учета, оно, конечно, законно. Но есть одно но: я повторяю, собственник сгоды на установку общедомового прибора учета не давал. И здесь должен присутствовать один собственник управления коммунальной властности мест. Мы можем рассуждать о желании, о желании, но...